До 78 я дожил весны. За такой подарок щедрый благодарю судьбу. И еще за то благодарю ее, что непониманием пословица. Когда в хвосте начало, то в голове мочало. Я свои не опозорю седины. И сейчас за то, чтобы ее узнали во всем мире. Я теперь веду борьбу. Потому что во всем мире сейчас творится то, что в нем творится, именно из-за того, что никто в мире не способен понять то, о чем гласит это великое, мудрое пословица. Вот такие вот дела.